Не секрет, что многие девушки и парни, которые мечтают стать айдолами, периодически предаются мечтам о стажировке и дебюте в Big 3 или других известных компаниях. Одних туда влекут высокие зарплаты, качественное продвижение и радужные карьерные перспективы. Других – стабильность и уверенность в безоблачном завтра. Однако обратная сторона медали есть в любом бизнесе, и корейские компании тому не исключение. И важно задуматься не только о хороших перспективах компании, но и о минусах работы в них. Сегодня мы поговорим о компаниях Big 3, которые как раз таки зародили наш привычный и любимый кей-поп. С вами Ризен, и если вы не видели наше прошлое видео про другие 3 известных компании, то вы много упускаете, конечно. А на этом желаем всем приятного просмотра, и мы начинаем! Была основана в 1996 году Ян Хён Соком. В компании состоят такие артисты, как Big Bang, Акму, Winner, Icon, Blackpink, Treasure, Сами и Анда. Ян Хён Сок был участником легендарной корейской группы Seo Taiji and Boys и сам основал свою компанию. Первой группой, дебютировавшей под этим лейблом, стали Keep Six, а первой айдол-группой стали Big Bang в 2006 году. Группа была очень успешной и считалась самой лучшей бойбенд группой в то время. За ними последовала и первая успешная женская группа Twenty в 2009 году. А в 2010 году лейбл подписал контракты с Psy, а уже 2012 год принес уже международное признание, когда песня Psy Gangnam Style завоевала мировую популярность как вирусное видео. Компания начала активно приобретать другие компании, в том числе открыла YG+, где собирала актеров, моделей и танцоров, а также открыла свои линии одежды, косметики и агентство по управлению гольфом. Затем дебютировали остальные популярные группы, и дела YG пошли в гору до того момента, как по делу Ян Хён Сока не началось полицейское расследование. Участники группы Icon BI попал в скандал с наркотиками, а Сэндра из Big Bang также прилетела из-за расследования дела ночного клуба, в котором велись темные нелегальные дела. Директора обвинили в посредничестве и бездействии, а также угрозах информаторам, где он говорил, что убить человека для него ничто. Сам вырыл себе яму, как говорится. После этого он ушел в отставку, а на его место пришел другой директор. У этой компании довольно скандальное прошлое, но после всего этого она продолжает держаться на плаву. Хоть и еле-еле, но все же. И быть все еще в списке лучших компаний. Давайте же поговорим о плюсах данной компании, у нее их немало. Первая компания дает артистам творческую свободу, хоть и не полную, но все же. Они могут свободно писать и сочинять свою музыку для себя или же для своей группы. Второе, компания довольно хорошо защищает своих артистов и не боится высказывать свои недовольства. Например, когда Мино из Winner выпустил клип на песню «Finance» в 2018 году, и Mnet попросил его отредактировать текст песни, который будет транслироваться по телевидению, президент Ян ответил: «Проблемы есть только у Mnet, верно? Тогда давайте торжественно объявим, что им больше не нужно транслировать его клип». Но это действительно достойно уважения. Третье, они умеют подбирать таланты. Это так, в YG и правда куча талантливых людей. Директор YG на шоу однажды сказал: «Для меня в первую очередь важен талант, трудовая этика и только потом уже доброта и остальные качества. За 20 лет работы продюсером у меня уже наметан глаз. Когда дело доходит до выбора будущих звезд, я уже знаю, кто мне нужен». Это видно, так как профессионализм артистов в YG на высоте. Можно еще заметить, что много айдолов с, скажем так, не очень привлекательной внешностью. Ян Хён Сок опять же говорил, что талант превыше смазливых лиц, однако позже все же поменял свое мнение и впредь стал больше уделять вниманию на внешность. Четвертое. Высокая планка визуалов. YG не изменяет себе и выбирает визуалов с ощутимой хип-хоп харизмой, которая должна буквально прошибать через экран. Пятое. Есть собственный стиль музыки для каждой группы. Шестое. Компания продвигает и женские, и мужские группы одинаково, никого не оставляя в стороне. Седьмое. Компания выпускает очень качественные камбэки и дебюты. Восьмое. В YG есть свой успешный метод написания и продюсирования песен, который всегда является успешным. А теперь поговорим о минусах компании. У них тоже немало. Первый, YG никогда не дает четких ответов по поводу отношений своих артистов, а лишь делает расплывчатые заявления, которые еще больше сбивают с толку фанатов. В YG всегда делали короткие пресс-релизы, говоря, например: «Мы не можем связаться с артистом», «Трудно подтвердить что-либо, касающееся личной жизни артистов», или даже «Мы занимаем ту же позицию, что и Sam Entertainment». Ну охуенно же, да? Ладно. Второе. У YG есть общая формула для наименования песен и альбомов своих артистов.
общий принцип которого отсутствие глубокого смысла или же, как называют, ленивый нейминг. Например, Treasure выпустили 3 альбома под названием The First Step Chapter 1, The First Step Chapter 2, The First Step Chapter 3 или альбом Blackpink, который называется The Album. Третье. Стать стажером в YG очень трудно, нужно и вправду иметь талант и определенный вайб. Кстати, забавный факт, но описание YG для прослушивания звучит так. Чтобы пройти, нужно просто любить рэп, танцевать или петь. Возрастной диапазон от 1 до 101 года, а срок регистрации даже до 2030 года. Также фанаты отмечают, что у компании темная студия для танцев. Прикопаться-то надо же к чему-то было. Пятое. Очень редкие камбэки. Самое распространенное недовольство среди фанатов. И нужно сказать, что не просто так. Пусть камбэки и качественные, но они слишком редкие. А время идет, и упущенные возможности очень расстраивают. Шестое. Их слабость в крайне замкнутой системе коммуникаций. Это можно видеть на примере отношений с телевещательными компаниями. У YG Entertainment крайне тесные связи с каналом SBS, если сравнивать с KBC или MBC. В результате напрашивается вывод о некотором пренебрежении KBS и MBC. И это касается не только телевидения, но также газет, журналов и других СМИ. Возможно, это не такая уж и большая проблема для артистов, которые достигли определенной планки. Но для новых артистов это совсем не так. Малейшая негативная реакция СМИ, которые не лояльны к YG, может привести к фатальному краху дебютантов. Седьмое. Еще одним существенным недостатком является то, что агентство сильно зависит от одной группы, а именно в прошлом Big Bang, а в настоящем Blackpink. В 2010 году Big Bang принесли YG 70,1% общей прибыли от продаж. И такая же история с Blackpink, который в прямом смысле держит компанию. Если бы не они, компания могла бы давно обанкротиться. И из-за этого YG уделяет этим группам-кормилицам больше внимания, чем любому другому своему артисту. Но это также значит, что в случае проблем с группой под удар попадает вся компания и другие артисты. Был основан в 1997 году Пак Джиньоном, который был певцом и продюсером. Сначала компания имела другое название, она называлась The Han Planning Corporation, но в итоге стала JYP Entertainment в 2001 году. В агентстве находятся такие известные артисты, как 2PM, Day6, Twice, Stray Kids, ITZY, Xenary Heroes и NMIX, а также находились Gigi Project, GOT7, Rain, God, Wonder Girls, 2AM, Miss A и Park Ayeon. В 1997 году компания подписала контракт со своим первым артистом, певицей Peril, а в 2006 году было запущено шоу MTV Wonder Girls и стало известно, что первой женской группой JYP станут Wonder Girls. В 2008 году состоялся дебют сразу двух бойбендов 2AM и 2PM. Затем постепенно компания дебютирует уже известные нам группы, такие как Stray Kids, ITZY и так далее. Давайте обсудим все преимущества данной компании. Первое. Артисты свободно заботятся о своих поклонниках. Компания всячески поощряет милое взаимодействие со своими фанатами, и это явно огромный плюс. Второе. В JYP очень хорошее продвижение артистов. Третье. У артистов неплохая материальная поддержка. Четвертое. В JYP не очень трудно попасть, в отличие от YG или SM. Пятое. В JYP проводится открытое прослушивание со всего мира. Шестое. Пак Джиньон не просто сидит и собирает сливки с деятельности группы. Он сам лично создает многим из них песни. К концу 2018 года около 600 спродюсированных треков было на его счету. Седьмое. Многие артисты рассказывали, что Джиньон во многих моментах относится к ним с пониманием, и по его многочисленным действиям действительно видно, что он ценит их. Сам по себе Джиньон очень позитивный и харизматичный человек, он ведет себя открыто по отношению к другим людям и не раз делал совместные песни с разными исполнителями, даже если они были малоизвестными или их популярность была на спаде. Девятое. Некоторые упрекают его за строгость, но если бы он не был строгим, ему бы не удалось построить такую огромную компанию. Когда в твоих руках такая ответственность, то в некоторых аспектах ты должен быть максимально строгим. Десятое. Почти всегда Джиньон лично проводит прослушивание и выбирает понравившихся ему айдолов. 11. На счету JYP Entertainment минимум более 44 групп и артистов. 12. Высокие рамки визуалов. JYP любит более мягкие черты лица и женственно-девичий свежий образ, которые будут подходить под зажигательные и милые концепты, а также важен вайб, который исходит от внешности. Он должен быть более дружелюбным, открытым и менее холодным, чем у других компаний. 13. Компания хорошо следит за психическим здоровьем артистов. 14. У JYP очень много разнообразных концептов и стилей для групп.
15. Хоть и были претензии к JYP об неподобающем отношении к артистам, стоит заметить, что Джуб постоянно улучшает качество жизни для трейни и айдолов, тому свидетельство перестроенная столовая и общежитие, а также построенные дополнительные студии для написания песен. Только хороших сторон у компании, и казалось бы, какие могут быть минусы, но, к сожалению, даже в этой компании они есть. Первое. Мемберы регулярно говорят, что у них готовы новые песни, но продюсер не выпускает их. Пак Джиньон очень избирательен в выпуске музыки, что новые песни могут очень долго лежать и так и не быть выпущенными. Второе. Также из-за первого пункта у продюсера и участников постоянные конфликты. Третье. Многие говорят, что дизайнеры групп очень плохо подбирают им наряды. Дело даже не в красоте и стиле, а в простом удобстве. Четвертое. В случае недостаточного успеха Джуб может закрыть глаза на группу и не будет дальше как-то ее серьезно продвигать, или же, как говорится, посадит в подвал. Пятое. Сексуализация женских айдолов, несовершеннолетних в том числе. Шестое. JYP заставляет айдолов очень много работать, практически без отдыха. Постоянные мероприятия и камбэки очень изнуряют айдолов. SM был основан в 1995 году Ли Суманом. Компания известна тем, что возглавила глобальное явление кей-поп и музыкальную волну Халлю, также известную как корейская волна. SM принадлежат такие популярнейшие артисты, как Буа, Твикс, Super Junior, Girls' Generation, Shiny, EXO, Red Velvet, NCT, Super M и aespa, а также ранее принадлежали HYBE, ACS, Shinhwa, Fly to the Sky, Trax, The Grace, FX. После окончания Калифорнийского государственного университета в Нортридже в США Ли Суман вернулся в Корею и в 1989 году основал SM Studio. В феврале 1995 года компания сменила название на SM Entertainment. Компания создала ряд успешных исполнителей, включая бойсбенд HYBE и женскую группу ACS. Обе группы стали успешными в конце 1990-х годов. Вскоре после этого был сформирован бойсбенд Shinhwa, который также пользовался большой популярностью и успехом. В конце 2002 года SM удостоился главной награды Министерства культуры и туризма за культурный вклад в экспорт корейской музыки. Дальше SM только расширялся, получал множество наград, сотрудничал с разными компаниями и активно дебютировал легендарные популярные группы. Какие же преимущества у SM? Первое. Каждый артист прекрасно воплощает свои концепты, и каждый концепт очень необычный и интересный, а также сразу становится популярным. Второе. Их песни звучат странно поначалу, но они прилипчивые. Третье. Сэм известна своей кукольной идеальностью лиц, на то есть свои причины. Светлая молочная кожа, точеное овальное лицо с заостренным подбородком, небольшой лоб, маленький нос, большие глаза и стандартные губы. Все это, по сути, чистый холст, который сможет вывести любой концепт, который только придет им в голову. А Сэм очень любит экспериментировать. В-четвертых, в компании хорошо обучают и тренируют даже тех, кто никогда раньше не занимался пением, танцами или рэпом. Пятое. Сэм нормально относится к отношениям айдолов, например, те же отношения Джой и Краша. Шестое. Все группы после дебюта становятся популярными. Седьмое. Все их песни и стиль всегда в тренде и имеют успех. Восьмое. SM это та компания, которая сделала кей-поп массовым, ведь это она возглавила Халлю. Как у всех крупных компаний, у SM, конечно, есть и свои недостатки. Первый. Основатель компании опьянен собственным мировоззрением. Второе. Они не следят за психическим здоровьем артистов, тому подтверждение Соли или Джон Хён. Третье. В SM жесткий отбор красоты. Четвертое. Также в компании плохо относятся к артистам не азиатской внешности, и еще не было ни одного участника с таким типажом. Пятое. У SM более низкая зарплата по сравнению с другими агентствами. Шестое. А также выделение и лучшее продвижение более популярных айдолов часто в ущерб их менее популярным коллегам. Казалось бы, Big 3 это очень известные и успешные компании, которые создают очень успешные группы, но даже у таких компаний есть другая сторона медали. Все компании имеют преимущества и недостатки, и, естественно, каждый выбирает самое меньшее из зол. Не бывает абсолютно идеальных или абсолютно плохих компаний, важно научиться различать не только белое и черное, но и серое. Также и с компаниями кей-поп. Как бы вы ненавидели ту или иную компанию, она может быть лучшей компанией для других, и очень важно это понимать и принимать. А на этом все. С вами были Key Reason. Поддержите нас подпиской и лайком. Всем спасибо и пока!